SEO умирает. Это реальность, это факт. И сегодня очень важно адаптироваться под то, что происходит. Давайте тут сразу придем к финальной точке, что SEO еще не умерло. И еще много времени у этого канала. Поменять привычки отнимает время. К примеру, когда Google появился и появились поисковые системы, желтые страницы еще на протяжении 10 лет удачно продавали рекламу, и многие компании использовали это как канал, потому что тяжело поменять привычки. Мы уже имели Google, мы уже имели Yahoo, много других поисковых систем, но при этом многие компании до сих пор платили за рекламу желтым страницам, и многие ими пользовались, потому что поменять привычки это необходимо время, и даже очень много времени, то есть больше десятилетия прошло после того, как люди перестали уже, скажем так, пользоваться желтыми страницами. Сегодня практически все в Google, но тенденция меняется. Если год назад я спрашивал, вы используете больше Google или ChatGPT, я вам скажу, что практически 90% отвечали, что они используют Google, где-то 95%. Сегодня я решил переспросить, опять же, этот вопрос, и вот смотрите, у меня аудитория ответила, что 53% уже используют ChatGPT, даже не Google. Почему я решил спросить этот вопрос? Потому что я то же самое спрашиваю свою супругу, спрашивал своего 14-летнего сына, и они очень часто отвечают: пойди в чат GPT, спроси какой-то вопрос. То есть я вам скажу, уже и молодое поколение, и постарше, они используют AI для получения ответов. И Google, может, еще не теряет позиции с точки зрения количества поиска, но при этом тенденция очень сильно растет в сторону использования именно чата GPT или там каких-то других, Gemini, Claude, Perplexity. Поэтому сегодня важно адаптироваться. Давайте сразу поймем, что SEO это не только Google. Да, Google серьезный канал, но сегодня, если вы создаете классный контент, Google может показать этот контент в своих AI Overview или Feature Snippets, и тогда вы вообще не получаете никаких результатов. Некоторые компании даже судятся с Google, например, там компания, они подали в суд на Google, потому что теряет много продаж. И у вас два варианта, вы можете судиться с Google, у которого очень зубастые эти юристы, которые знают, как судиться, или второй вариант все-таки попытаться адаптироваться, не тратить время на то, что действительно очень сложно, и использовать другие каналы, которые приносят отличные результаты. Давайте, смотрите, я вот написал статью. Я думаю, точно такую статью вы можете найти на сайте SEO Quick на русском языке. И здесь я рассказал, что можно адаптировать свой контент под DuckDuckGo и Bing. И смотрите, например, у DuckDuckGo 36 миллиардов запросов в год. Это довольно-таки немаленькое количество. И те, кто создают контент под DuckDuckGo, оптимизируют свои сайты. Они, что очень важно, важно создать простой сайт, максимально простой. Я часто вижу какие-то технические задания, там поставить модуль слева, справа, сверху, сбоку, еще куча блоков, не делайте этого. Людям важна простота, неважно, это DuckDuckGo или Google, важна максимальная простота. Вот даже посмотрите в этой статье, вы увидите большая пустота слева, большая пустота справа, потому что это важно людям. И DuckDuckGo как раз именно любит такой контент, чтобы он был простой, чтобы было не больше 2 кликов с главной. И когда у вас такой простой контент, вы можете получить огромные результаты именно с этой поисковой системы, потому что ссылки тут играют меньшую роль. Вторую поисковую систему это Bing. Ну, понятно, видите, у них практически такие же цифры, 35,6 миллиардов людей используют Bing. И здесь, я вам скажу, огромную роль играет именно авторитет от Gov и Edu ссылок. Одна такая ссылка уже просто делает огромную разницу, то есть она может заменить там каких-то сотни или даже тысячи ссылок обычных, потому что именно Бингу важно вот этот авторитет каких-то там правительственных сайтов. Вот, поэтому, если вы хотите создавать и получать трафик именно для Bing DuckDuckGo, значит, подумайте, как получить Gov-Edu ссылки или как упростить структуру сайта, потому что 70% других рекомендаций, они практически работают под любую поисковую систему. То есть вы можете оптимизировать сайт под Google, продолжать это делать, но какие-то маленькие элементы использовать для Bing и DuckDuckGo, и вы получите другие результаты. Второй вариант, который бы я порекомендовал, вот смотрите, вот я написал эту статью.
Если вы зайдете в мой LinkedIn, вы увидите, что у меня эта же статья, написанная мной, и я ее там же опубликовал. Точно такой же контент, один в один. Здесь мы получили огромные количество лайков, комментариев, дополнительные просмотры, то есть можно нажать на статистику, и вы увидите, что 3638 человек прочитали эту статью, неплохо. То есть смотрите, грубо говоря, я не преследую только трафик с Google, да, по SEO, мы еще дополнительно получаем трафик в LinkedIn. То же самое вы можете делать Medium, то же самое вы можете делать какие-то другие сайты, то есть, грубо говоря, использовать каналы, где вы можете свои же статьи опубликовать повторно и тоже там собирать аудиторию. Очень важно сегодня пытаться весь контент именно переводить в какие-то другие форматы. Вот, к примеру, вот если зайдете на наш YouTube канал, вы увидите, что у нас очень много контента мы создаем. И этот контент, это обучающий контент, в котором обязательно есть какой-то там призыв к действию. И я бы не думал сегодня только про Google. Думать все-таки больше то, что охватывать какие-то другие каналы. И видеомаркетинг, он охватывает очень много. Сегодня можно получать огромную аудиторию в ТикТоке, в Инстаграме, в Ютубе. Практически даже без продвижения. Ну, конечно, продвижение нужно, там какие-то определенные бусты делать надо, но если вы создаете хороший контент и как-то отличаетесь от других, то можете получать классные результаты. Поэтому я бы рекомендовал именно вот как раз видеомаркетинг. Если вы пишете статьи, все-таки делать какой-то репурпозинг, то есть опубликовать повторно в каких-то других социалках. И последний элемент, который бы я вот сегодня порекомендовал бы, это создавать тулы на искусственном интеллекте. И если вы посмотрите на нашем сайте, у нас множество таких тулов. И эти тулы, они приносят хорошую аудиторию, трафик, люди могут постоянно ими пользоваться. То есть если вы распространяете эти тулы, получаете хорошие результаты. Дополнительно мы, вот смотрите, у нас есть даже Chrome Extension, то есть которая вот подсчитывает там количество ключевых слов и keyword density для страницы. То есть вы можете создавать эти Chrome Extension. Я вам скажу, что любой тул, который вы создаете, вы можете его повторно создать для других. То есть опубликовать его в Chrome Extension или в WordPress плагин. То есть, в принципе, для программистов это уже не является какой-то тяжелой задачей, и оно привлекает дополнительную классную аудиторию. Если необходима какая-то помощь наша, пожалуйста, обращайся. То есть можете кликнуть сюда, отправить свое имя, email, сайт. Мы обязательно свяжемся с вами и поможем получить трафик и продажи. И сегодня мы не акцентируем внимание только на Google, мы акцентируем внимание на конечный результат, на получение продаж, потому что рынок меняется, и очень важно именно адаптироваться, то есть думать как-то нестандартно, не пытаться именно использовать стандартные методы, а именно нестандартные, они приносят классные результаты. Спасибо за просмотр, спрашивай любой свой вопрос в комментариях, я обязательно отвечу, помогу, подскажу, что необходимо сделать твоим проектом, и увидимся в следующий раз.